Добрый день! Вот по просьбе читателей мы продолжаем рассказ о наших питомцах приюта «Верный друг», поселок Айхал. У нас этот приют, еще раз хочу сказать, не муниципальный, чисто волонтерский, как вот НКО, некоммерческая общественная организация. И вот мы хотим, конечно, немножко даже хвалимся, что вот чего мы достигли. Вы увидите наши снимки, как оно было и как теперь стало. Но сейчас мы рассказываем о животных. Просили рассказать о вот этой вот голубоглазой, кореглазой. Но у нас Айхал не хочет выйти из кадра, так что мы вам и про Айхала расскажем. Вот Каруся. У нее интересная история, снова интересная история. Это было где-то 2,5 года назад. Может быть, дальше около 3. Весна была. Вот весной как раз 3 года будет. Подъехал мужчина на машине. У нас еще только был, вот ограждение было просто рабица. Вот еще шифером не зашили. Не было ни вольеров. Ну, территория отсыпка была. И все. Ну, собаки бегали, вольеров не было. И собаки бегали, ну, как на самовыгуле, ну, на территории приюта. И привез мужчина маленького щенка. Ну, мы постараемся найти эту фотографию. У нас есть фотография. Ну, совсем она маленькая, наверное, 2,5 месяца ей было, около 3. Хорошенькая. И говорит, я из Краснодара, уезжаю в Краснодар, а собака вот мне не нужна, я не знаю, что с ней делать. А нашел я ее, вообще нашел где-то в гаражах, вот спас. Ну, мы говорим, ну, спасли, что дальше? Вот забирайте. Была Марина Александровна как раз и я. И она говорит, вы видите, у нас сколько большие собаки не примут. Ну, я вот не знаю. Марина взяла на руки ее, и мы попытались зайти на территорию. Боже, что это было? Они все как кинулись, не знаю, агрессивные такие. Так они гавкали на этого щенка. Карочка прижалась к Марине, затряслась вся. Но он увидел, что да, действительно, мы не обманываем, не то, что мы не хотим не взять. И говорит, что же нам делать? Я бы взял его с собой. Ну, надо оформить паспорт. Мы говорим, мы вам поможем. Я договорилась в ветеринарной клинике, что сделаем прививки, выпишем паспорт. Даже сказали, что прививки мы сами оплатим, и паспорт мы оплатим. Только сделали. Все, договорились. Звоню. В такое-то время сегодня приходите. Как раз еще 2 недели было до отъезда. Мы все это успевали. Да, приду. Все, я пришла к ветеринару, его нет. Все, он телефон заблокировал. Все эти 10 дней, почти 2 недели не отвечал на звонки. Марина говорит, ну все, собаку, щенка выбросил. Так оно и вышло. Вот понимаете, вот судьба, вот у каждого свой ангел-хранитель есть. Ну что, мы погоревали, где мы найдем щенка? Да, по поселку мы ходили, даже ее искали, вот все искали. Вот сколько нас волонтеров, школьников говорили, все нету. И вы знаете, буквально, наверное, через год. Да, это было весной, и вдруг следующая весна, и Кара наша, уже подросток, бегает по поселку. Ее не узнать невозможно было. Эти чудесные, вообще необыкновенно красивые глаза, и вот окрас. Все. Она бегала, как на самовыгуле, с мальчиком. Мальчик сказал, это моя собака. Ну, твоя собака, ты давай-ка ее на поводок, и давай за ней следи. Потому что в поселке с молчаливого согласия некоторые части населения собак травили и убивали. Провели мы беседу с этим мальчиком. Через 2 дня мы его увидели, ее, Кару, на поводке. Ну, потом также она сама бегала. Худая, господи, живот к спине прирос. Такая какая-то она несчастная. И все около 23-й школы она крутилась. Видно, мальчик в 23-й школе учился. Тогда мы узнали его адрес. И у нас Галина Владимировна решительно с девочкой-школьницей поехала к ним домой. Начали разговаривать с этим молодым человеком. Этого молодого человека я, оказывается, знала. Он работал в АМГРЭ механиком. Провела с ним беседу на работе. Сказала, ну кто так делает, почему собака на совом выгуле. Он такую интересную вещь сказал. Ну, я не обманываю, если он увидит этот ролик, услышит, может, ему еще раз стыдно станет. Он сказал, а что, я же ее тоже спас, я на дамбе ее нашел. Ну, у нас здесь дамба есть какая-то, несанкционированная база отдыха, или как можно сказать. Видно, он с детьми на шашлыки поехал, и она там бродила. И вот он или запрыгнула в машину, или он взял ее в машину. Ну, взял, потому что он сказал, я для сына взял. Такая мне собака не нравится, я хочу какую-нибудь покрасивее.
А это для сына. Думал, что он будет ухаживать за ней, а он не ухаживает. Ну, в общем, собака нам не нужна. Ну, Галина Владимировна забрала, ну, он, правда, на машине своей отвез к нам ее сюда в приют. Клятвенно обещал помогать, потому что, в общем-то, если он механик, то помощь от него была бы хорошая. И помогать, и снег чистить, там, и, в общем, приходить. Один раз пришел на полчаса, больше мы его не видели. Ну, эта собака вообще необыкновенная. Она вот, как мы о Климе рассказывали, она, наверное, такая же. Она знает, с ней разговариваешь, и она отвечает. Вот по ней все видно, что она хочет, куда она собралась, обиделась она или обрадовалась. Да, вот, Галь, как вот? Вообще добрая, очень добрая собака. Красивая. добрая. Красивая. И вот, получается, ее предали уже 2 раза. Повезло, что мы нисколько не пожалели, что мы ее забрали, что мы ее спасли. В общем-то, спасли не эти 2 мужчины, а спасли коллектив нашего приюта. Сейчас она тоже полюбила еще одну семью. Иногда ходят вот, наши вот волонтеры, но они приходят иногда, помогают. Вот. Она иногда к ним ходит ночевать. Ну, иногда это не очень. Она же хочет жить в семье. Поэтому мы хотели бы как вот рекламировать ее или советовать, что, может быть, она кому понравится. И вы нисколько не пожалеете. Вот Клим же приехал, Снежа приехала. И хозяева теперешние пишут такие добрые слова, что они таких умных собак никогда не видели, что они такие счастливые, что они все понимают. Так они с ними по-немецки разговаривают, по-голландски они все понимают. Ну, Клим так и остался Климом, а Снежа Алекс. И она бежит, она Алекс, она знает, что она Алекс. Кара это вот из тех собак тоже. Она стерилизованная у нас, все привитая, интеллигентная, культурная. Она не старенькая, ну и получается сколько? Ну, 4 года ей. Вот у нас Галина Геннадьевна, да, она ухаживает, она у нас работник кухни, не только кухни, все здесь делает и ухаживает за ними, и любит их. Вот. Галина Геннадьевна, расскажите пару слов. Что я могу сказать? Когда пришла, я вообще не думала, что попаду в приют, это чисто случайно так получилось. Эту работу я еще нашла в Новосибирске, позвонила сюда, сказала, нужны работники. Вот они меня дождались, я приехала. Ну, страшно было в первое время, конечно, очень. Я даже боялась заходить сюда в приют. Ну, потом ничего, нормально, привыкла. А теперь вон хожу, всех целую. И они ее с радостью встречают, как они по утрам, да, встречают? Ну, да. Есть у нас, конечно, такие собаки сильные. Пока с ними не очень дружу. Они в вольерах, да, Они сидят. вольерах, да. Да. И их надо вот в первую очередь тоже пристраивать, потому что они с людьми очень хорошие, они любят людей. А вот друг с другом ссорятся, ну это ревность, это вот есть такое. Вот. А мы вот эту должность выиграли по гранту президента Якутии, главы Якутии. По гранту. Вот на год. Сейчас пишем следующий грант. Тоже заложили профессию рабочего по уходу за животным. Намного легче становится. Человек и зарплату получает. И нам намного легче. Такой, мы, конечно, вообще так благодарны, так рады, что к нам Галина Геннадьевна попала. Мы ее ждали. Но о ней даже она еще не приехала, но о ней нам уже рассказали, что нам крупно повезло, что она к вам идет. Вот. И мы надеемся, что она у нас так и будет. Образование кулинарное. Да. Так что умею варить Да, каши. да. И хлебушек, вот приносят очень много хлеба, режем мелкими кусочками, как греночки такими очень любят тоже. Ну, в общем, не голодные. Это самое главное. Да, сытые, даже перекормленные, по-моему. Что-то уже кашу не хотят вообще кушать, одно бы мясо. Это в кастрюле. Вот вчера люди тоже принесли на мясо, вот так вот помогают нам. Тут, видите, и печеночка, и легкая, и косточки вот такие вот всякие. Вот так вот. Ну, как раз то, что любят собачки. Да. Готовит вкусно. Вот они, видите, какие все у нас. Не худенькие, холеные, пухленькие. А это вот уже почти иностранец. 7 числа едет
уже летит 7 числа в Голландию. А в прошлом видео он тоже вот так же лежал. Так его хозяйка написала мне, говорит, а я вижу своего Портосика. Он к вам притулился. Вот, так что ждут его. Очень любят кухню. Это Да, любимое любимое их. место, да. Мгм. Все хотят сюда. Да, нас ругают, не запускайте на кухню. А я теперь смотрю, вот, где они теперь в новых семьях живут. Какая кухня? У них кожаные диваны личные у каждого. А Снежа вообще спит на кровати огромной.